Всем привет, друзья! Вы на канале Safe A World. Сегодня я для вас расскажу историю. Приятного просмотра. Это произошло весной в одном из сибирских лесных районов, неподалеку от границы заповедника. Снег уже начал таять, земля была влажной, в лесу пахло старой листвой и сырой корой. Алексей, местный лесник, вышел в обход, он часто проверял ловушки, камеры и следы зверей. Ему нравилась эта работа. Он был не тем, кто охотится, а тем, кто следит за равновесием, кто просто живет рядом с природой. В тот день он решил пройти непривычным маршрутом через овраг, где редко бывал. И именно там, в ложбине между двух холмов, он заметил какое-то движение. Сначала подумал, что это упавшее дерево или тень. Но, подойдя ближе, увидел животное, это был бурый медведь. На первый взгляд он выглядел мертвым. Но когда Алексей присмотрелся, заметил слабое движение живота, дыхания. Медведь был жив, но едва. Он был ужасно худым настолько, что сквозь шерсть четко проступали ребра. Голова лежала на земле, глаза были полуприкрыты. Алексей замер, страх был, конечно. Но сильнее был шок, он никогда не видел медведя в таком состоянии. Это был не агрессор и не хищник. Это было умирающее существо. Скорее всего, он слишком рано вышел из спячки, не нашел еды, не успел восстановить силы. Алексей понимал, если уйдет медведь, просто погибнет. Но если подойдет, может погибнуть сам. Он стоял несколько минут, прислушиваясь. Медведь не двигался. Алексей вернулся к рюкзаку, достал бутыль с водой, оставшийся хлеб, сушеную рыбу и яблоко. Осторожно подошел, положил все рядом и отступил. Медведь не среагировал. Тогда он вылил немного воды прямо перед ним и ушел не бегом, но быстро. Он не оборачивался, просто ушел вглубь леса. Следующим утром Алексей снова пришел. Того медведя уже не было. Осталась только примятая трава и пустая бутылка, перекатанная ветром. Следы вели в лес, в сторону холмов. Он не знал, выжил ли он, но очень надеялся, что да. Прошло 5 лет. Алексей продолжал работать, но почти забыл тот случай. Он никому о нем не рассказывал зачем. Это был просто момент, просто импульс до того дня. Лето, он шел с внуком, мальчику было 7. Они собирали ягоды, слушали птиц. И вдруг треск в кустах. Оба остановились. И через несколько секунд из леса на край поляны вышел медведь. Он был огромный, мощный, но не агрессивный. Он не рычал, не поднимал лапы. Просто стоял и смотрел. Алексей прижал внука к себе. Он знал, как себя вести. Медленно опустил взгляд, не делая резких движений. И вдруг заметил, у медведя на правом боку был шрам. Узкий, как от старой царапины. Такой же, какой он видел у того истощенного медведя много лет назад. И тогда медведь, посмотрев на них, слегка наклонил голову, будто в кивке. Постоял еще несколько секунд и ушел обратно в чащу. Алексей не сказал внуку, что это может быть тот самый медведь. Он и сам не мог быть уверен, но в сердце у него поселилось странное, почти тихое чувство. Не гордость и не страх, а что-то другое. Как будто когда-то сделанный поступок не исчез в пустоту. Он был замечен и, может быть, даже запомнен. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк. А также подписывайтесь на канал, где наши авторские истории выходят каждый день.